Парни, подскажите, вот рулевой кардан, да? В общем, я его дергаю вот здесь. И такой слышен как бы глухой стук. Не знаю, будет слышно, нет. Вы скажите, нормально это или нет? Вот еще. Почему посмотрел на кардан? Потому что при переезде лежачих прям в руль отдает хорошенько так. И такой стук идет. В общем, как-то так.